Здравствуйте, дорогие друзья! Я рад приветствовать вас, слушателей первого выпуска подкаста. И сегодня мы поговорим о звуках, источником которых является сердце. Аускультация сердца, на первый взгляд, довольно сложный и требующий особой сноровки метод обследования. Но, как гласит кодекс джедаев, нет невежества, есть знание. И сегодня, вооружившись стетофонендоскопом и разобравшись с теоретическими основами и базовыми приемами аускультации, вы сделаете первый шаг на пути превращения Падавана в истинного рыцаря-джедая пропедевтики. Сначала мы вспомним фазы сердечного цикла и разберем механизмы возникновения тонов. Затем прослушаем несколько аудиозаписей и научимся различать тоны сердца. А в конце выпуска определим наиболее оптимальный алгоритм аускультации сердца. Вспомним последовательность событий, которые происходят во время одного сердечного цикла. И если во время прослушивания этой части вы представите в уме график электрокардиограммы во втором стандартном отведении, или, что еще лучше, будете параллельно поглядывать прилагаемую к подкасту схему, то процесс обучения для вас будет проходить значительно проще. Сердечный цикл относительно деятельности желудочков условно можно разделить на два основных периода – систолу и диастолу. В систолу желудочки сокращаются и выбрасывают кровь в магистральные артерии, а в диастолу желудочки расслабляются и наполняются кровью. Систола состоит из трех фаз. Начинается она с фазы асинхронного сокращения, что соответствует началу регистрации QRS-комплекса на электрокардиограмме. В это время отдельные кардиомиоциты сокращаются и изменяют конфигурацию желудочка, что не сопровождается повышением давления внутри него. Поэтому атриовентрикулярные клапаны все еще остаются открытыми, а полулунные – закрытыми. Важно помнить основной принцип. Клапаны открываются только в том случае, когда давление перед ними становится выше, чем за ними. Например, открытие митрального клапана произойдет, когда давление будет выше в левом предсердии, а ниже в левом желудочке. Для механизма захлопывания клапанов характерна обратная закономерность. Они закрываются, когда давление за ними становится выше, чем давление перед ними. Закрытие клапана аорты произойдет, когда давление в аорте становится выше, чем давление в левом желудочке. Вернемся к сердечному циклу. После фазы асинхронного сокращения возбуждение охватывает желудочек полностью, и кардиомиоциты начинают сокращаться синхронно. Давление в желудочках растет и становится выше давления в предсердиях. Это приводит к захлопыванию атриовентрикулярных клапанов и формированию первого сердечного тона. Данная фаза называется изоволюмической, так как во время нее желудочек представляет из себя замкнутую камеру с постоянным объемом, в которой продолжает нарастать давление. Когда давление в желудочке становится выше, чем давление в магистральных сосудах, начинается фаза изгнания. Происходит бесшумное открытие полулунных клапанов и выброс крови в аорту и легочной артерии. Весь описанный процесс занимает доли секунды. На этом систола заканчивается, и наступает период диастолы. Диастола начинается с фазы изоволюмического расслабления. Кардиомиоциты расслабляются, и давление внутри желудочков постепенно снижается. Когда оно становится ниже, чем давление в артериях, захлопываются полулунные клапаны, формируя второй сердечный тон. Однако, какое-то время давление в желудочках продолжает оставаться несколько выше, чем давление в предсердиях, поэтому атриовентрикулярные клапаны в эту фазу все еще закрыты. Как только давление в желудочках становится ниже, чем в предсердиях, открываются атриовентрикулярные клапаны, и наступает фаза быстрого наполнения, во время которой в желудочке выбрасывается большая часть крови, накопившаяся ранее в предсердиях. В этот момент, при определенных условиях, можно услышать третий тон. Далее, кровь медленно стекает из полых вен по стенкам предсердий в желудочке.
Это фаза медленного наполнения. Завершается диастола сокращением предсердий, что добавляет в желудочке еще некоторое количество крови. На электрокардиограмме данный период соответствует зубцу П. В этот промежуток времени может возникнуть четвертый сердечный тон. Теперь непосредственно о звуках, вернее о тонах. Внимательно прослушайте аудиозапись. Вы услышали два тона, звучащие через очень небольшой промежуток времени, практически через доли секунды. Более громкий звук из этой пары – это первый сердечный тон. Он образуется благодаря вибрации створок клапанов, стенок желудочков и шуму крови во время закрытия атриовентрикулярных и открытия полуулунных клапанов. В отсутствии патологии полуулунные клапаны открываются бесшумно, поэтому главные источники первого тона – это митральный и трехстворчатый клапаны. Где же лучше всего выслушивать первый тон? Точка аускультации митрального клапана находится на верхушке сердца, трехстворчатого у основания мечевидного отростка. Чтобы отличить первый тон от второго, можно одновременно пальпировать пульс на сонной артерии пациента. Первый тон совпадает с пульсовым толчком. При выслушивании первого тона необходимо оценить его интенсивность, то есть громкость, и расщепление. Громкость первого тона зависит от многих факторов, и первое, что ее определяет, это расстояние между створками открытого клапана в начале систолы. Вспомните, как сильно различается звук, когда вы закрываете едва приоткрытую дверь, или когда хлопаете широко распахнутой. Такая же закономерность применима и к звуковым эффектам, которые создают клапаны. В свою очередь, расстояние между открытыми створками клапанов зависит от длительности периода возбуждения предсердий и желудочков. Длительность периода возбуждения можно оценить, измерив на электрокардиограмме длину интервала PR, отражающего время пассивного наполнения желудочков. Чем больше длина интервала, тем ближе находятся клапаны в начале систолы, и тем менее интенсивным будет звук при их захлопывании, так как после сокращения предсердий в данной ситуации у митрального и трехстворчатого клапанов будет больше времени для сближения створок друг к другу, расстояние между ними будет меньше и закроются они тише. Также на расстояние между створками и, соответственно, на громкость первого тона влияет атриовентрикулярный градиент давления. Этот механизм объясняет звучность первого тона при умеренном митральном стенозе. Высокий градиент давления долгое время удерживает створки атриовентрикулярного клапана широко открытыми до тех пор, пока давление в желудочке не станет выше давления в предсердиях, что позволит клапанам закрыться. Поскольку в данном случае створкам придется преодолеть большее расстояние, то первый тон будет громким. Уплотнение структур клапанов и недонаполнение желудочков также усиливают первый тон. Следующим фактором, влияющим на звучность первого тона, является подвижность створок. Наибольшую громкость будет обеспечивать клапан с плотными и подвижными створками. Тонкий, негерметичный или тугоподвижный склерозированный клапан будет звучать тише. Также громкость первого тона определяется скоростью нарастания давления в левом желудочке. Скорость, в свою очередь, зависит от степени сократимости миокарда. Захлопните со всей силы дверь, и вы сымитируете образование первого тона при сильном сокращении желудочка и быстром нарастании давления внутри него, из-за чего атриовентрикулярные клапаны закрываются быстрее, сильнее и громче.
При снижении сократимости миокарда, например, при застойной сердечной недостаточности, слабый миокард желудочка способен лишь медленно повышать давление внутри него. Поэтому клапаны закрываются тише, как будто кто-то старается бесшумно прикрыть дверь, а первый тон выслушивается ослабленным. Итак, подытожим, какие причины могут приводить к усилению или ослаблению первого тона. Первый тон звучит громче, когда увеличивается скорость сокращения миокарда, что отображается на электрокардиограмме уменьшением интервала PR, например, при тахикардии или уплотнении структур, участвующих в образовании первого тона, и повышение предсердно-желудочкового градиента давления, как в случае умеренного митрального стеноза. Первый тон звучит тише, если створки смыкаются негерметично, что происходит при недостаточности митрального или трехстворчатого клапана, а также если резко уменьшена сократительная способность миокарда в результате сердечной недостаточности. К ослаблению первого тона также приведет снижение подвижности створок митрального клапана при тяжелом митральном стенозе. Еще одной причиной ослабления первого тона, регистрируемой на ЭКГ как удлинение интервала PR более 200 миллисекунд, может стать атриовентрикулярная блокада первого типа. Отдельно в этом ряду стоят патологические процессы, которые могут приводить к переменному изменению громкости первого тона. При атриовентрикулярной блокаде второй степени типа Мобиц-1, когда происходит постепенное удлинение интервала PR и, в конце концов, выпадение одного сердечного сокращения, первый тон постепенно ослабевает, в то время как громкость второго тона не изменяется во времени. При атриовентрикулярной блокаде третьей степени, когда предсердие и желудочки сокращаются независимо друг от друга, изменения интенсивности первого тона вариабельны. Если желудочки сокращаются в момент, когда атриовентрикулярные клапаны широко открыты, то выслушивается громкий первый тон. Если же клапаны слегка приоткрыты, то первый тон звучит приглушенно. Перепады в громкости первого тона при полной атриовентрикулярной блокаде настолько хаотичны, что это нарушение проводимости можно заподозрить уже по данным одной только аускультации. Следующая характеристика первого тона – это расщепление. В норме последовательность событий при открытии и закрытии клапанов такова. Сначала закрывается митральный клапан, затем трехстворчатый, следом за ним открывается клапан легочной артерии и, в последнюю очередь, открывается аортальный клапан. В формировании первого тона участвуют только первые два события, а полулунные клапаны, открываясь беззвучно, дают о себе знать только шумом изгоняемой крови. Расщепление первого тона возникает, если захлопывание клапанов отделено временным промежутком более 0,01 секунды, иначе человеческое ухо улавливает единый тон. Самой частой причиной несинхронного закрытия створок клапанов является блокада правой ножки пучка Гисса, что ведет к более позднему, чем в норме, сокращению правого желудочка и, соответственно, более позднему закрытию трехстворчатого клапана. Физиологическое расщепление первого тона может выслушиваться у здорового человека и зависит от фазы дыхания. Во время глубокого вдоха увеличивается приток крови к правой половине сердца, и трехстворчатый клапан закрывается чуть позже, а во время выдоха расщепление становится едва слышимым или вовсе исчезает. Патологическое расщепление, как правило, выслушивается на вдохе и на выдохе. Прослушайте аудиозапись. Слышно отчетливое разделение первого тона на два звука. Второй тон чрезвычайно важен для диагностики. Известный клиницист Литтом даже присвоил ему звание «ключ к аускультации сердца». В характеристике второго тона выделяют такие параметры, как громкость и расщепление. Второй тон образуется в результате захлопывания клапанов аорты и легочного ствола. Довольно легко запомнить места выслушивания полулунных клапанов, если применить следующее мнемоническое правило.
Легочный компонент выслушивается во втором межреберье слева от грудины. Слова «легочный» и «лево» начинают с одной буквы, а аортальный компонент выслушивается во втором межреберье справа от грудины. Аортальный клапан в норме закрывается раньше, чем клапан легочного ствола. Прослушайте, как в норме звучит второй тон в точке выслушивания аортального клапана. К причинам ослабления второго тона можно отнести нарушение герметичности смыкающихся полулунных клапанов при их недостаточности и уменьшение скорости закрытия полулунных клапанов, обусловленное или снижением артериального давления, или сердечной недостаточностью, сопровождающейся уменьшением скорости расслабления миокарда желудочков. Также громкость второго тона снижена при клапанном стенозе устья аорты, когда амплитуда движений сращенных створок аортального клапана довольно мала. Помимо этого, причиной ослабления второго тона может являться эмфизема легких, которая создает эффект воздушной подушки, приглушающей звуки. Усиление второго тона на аорте может быть вызвано повышением артериального давления в большом круге кровообращения. Причиной усиления громкости звука может быть увеличение скорости схлопывания створок аортального клапана или их уплотнение, а также уплотнение стенок аорты, что наблюдается, например, при сифилитическом аортите. Расщепление второго тона связано с увеличением продолжительности изгнания крови правым желудочком или уменьшением времени изгнания левым желудочком, что приводит к более позднему появлению легочного компонента или более раннему возникновению аортального компонента. Физиологическое расщепление второго тона выслушивается на вдохе, когда увеличивается приток крови к правым отделам сердца и происходит наполнение сосудов малого круга кровообращения, что сопровождается снижением венозного возврата к левым отделам и приводит к более раннему возникновению аортального компонента. Патологическое расщепление второго тона отличается от физиологического тем, что интервал между аортальным и легочным компонентами не зависит от такта дыхания и имеет одинаковую продолжительность, как на вдохе, так и на выдохе. Это расщепление также называют фиксированным. Причиной патологического расщепления служит увеличение продолжительности изгнания крови из правого желудочка, что наблюдается, например, при повышении давления в легочной артерии. Парадоксальное расщепление второго тона происходит не на вдохе, а на выдохе. У взрослых наиболее частые причины подобного вида расщепления – это блокада левой ножки пучка Гисса или увеличение времени, необходимого для выброса крови левым желудочком, например, при стенозе отверстия аортального клапана. Прослушайте аудиозапись. Вы можете услышать патологический второй тон, расщепление которого не зависит от фаз дыхания. Третий тон – это низкочастотный тихий ранний диастолический добавочный тон сердца. Лучше всего он выслушивается на верхушке в положении обследуемого на левом боку. В этой позе левый желудочек прилегает к грудной клетке теснее, благодаря чему улучшается передача звука. Так как третий тон низкочастотный, то для его выслушивания следует использовать стетоскоп. Но стоит помнить, что сильное прижатие стетоскопа к коже превращает его в фонендоскоп, так как натянутая кожа пациента в данном случае исполняет роль мембраны. Этот прием можно использовать для того, чтобы дифференцировать третий тон с каким-либо высокочастотным звуковым феноменом, например, щелчком открытия митрального клапана. Прослушайте аудиозапись. Так звучит мелодия, создаваемая первым, вторым и третьими тонами.
Третий тон появляется в результате удара порции крови о стенки левого желудочка и снижения скорости ее потока в конце фазы быстрого наполнения. При нормальном диастолическом тонусе удар порции крови из предсердия амортизируется миокардом желудочка. В случае изменения скорости расслабления миокарда, его диастолического тонуса или увеличения объема предсердия, выслушивается третий тон. К конкретным причинам появления патологического третьего тона относят значительное падение сократимости и диастолического тонуса миокарда желудочка у больных с острым инфарктом миокарда, миокардитом, дилатационной кардиомиопатией и перегрузку объемом, например, из-за недостаточности митрального, трехстворчатого или полулунных клапанов. Физиологический третий тон встречается у детей и подростков, у спортсменов на фоне брадикардии и у беременных женщин. Третий тон у лиц старше 40 лет следует считать патологическим, пока не будет доказано обратное. Четвертый тон сердца – это низкочастотный, тихий, пресистолический добавочный сердечный тон. Так же, как и третий тон, четвертый лучше всего выслушивается стетоскопом на верхушке сердца в положении пациента на левом боку. Он возникает во время систолы предсердий, непосредственно перед первым тоном и обусловлен ударом порции крови из предсердия о верхний слой крови, поступивший в желудочке, в фазу быстрого и медленного наполнения. Сила этого удара в основном зависит от конечного диастолического давления в желудочке. Патологический четвертый тон возникает при значительной ригидности сердечной мышцы у больных с гипертрофией миокарда, гипертрофической и рестриктивной кардиомиопатией, постинфарктным кардиосклерозом, ишемией или некрозом сердечной мышцы. Все эти причины затрудняют диастолическое наполнение желудочка и ведут к росту конечного диастолического давления. Прослушайте аудиозапись. Четвертый тон звучит непосредственно перед первым, в предсистолу. Разбирая генез и аускультативную картину третьего и четвертого тона, необходимо упомянуть про ритм галопа, которым называют любой трехчленный ритм. Ритм галопа имеет три формы – протодиастолический, пресистолический и суммационный. Протодиастолический галоп образуется в результате комбинации первого, второго и третьего тона. Пресистолический встречается, когда после первого и второго тона выслушивается четвертый тон. Суммационный галоп образуется в результате укорочения диастолы и обусловлен слиянием третьего и четвертого тонов в один звук. К дополнительным тонам также относится щелчок открытия митрального клапана. Он появляется исключительно при стенозе митрального отверстия и обусловлен тем, что первоначальная порция крови из левого предсердия выбрасывается под повышенным давлением и с большей силой ударяет о сросшиеся створки клапана, что приводит к появлению короткого щелчка. Щелчок открытия митрального клапана лучше всего выслушивается в области верхушки сердца и вместе с громким первым тоном и акцентированным на легочной артерии вторым тоном образует мелодию митрального стеноза, называемую ритмом перепела. Теперь перейдем к заключительной части – алгоритму и правилам проведения аускультации. Наилучший способ освоить навык аускультации – как можно чаще практиковаться. Сначала вам будет трудно даваться ориентироваться в диапазоне разнообразных и быстро сменяющих друг друга звуков, но со временем, следуя простым рекомендациям, вы научитесь легко интерпретировать слышимое вами и использовать для постановки диагноза. Итак, давайте разберем, как правильно проводить аускультацию сердца. Для начала определите пульсацию на сонной артерии пациента. Когда будете выслушивать сердце, сопоставляйте звуки тонов и шумов с пульсацией сонной артерии.
Низкочастотные звуки лучше всего выслушивать с помощью стетоскопа, а высокочастотные с помощью фонендоскопа. Различие между рецепторами этих устройств заключается в том, что стетоскоп не имеет мембраны, а у фонендоскопа она есть, что облегчает восприятие звуков высокой частоты. Современные приборы для аускультации, стетофонендоскопы, как правило, оснащены двумя видами рецепторов. Проводите аускультацию, следуя определенному алгоритму. Сначала в области верхушки сердца, затем вдоль правого и левого краев грудины, у основания мечевидного отростка и в точке Боткина-Эрба. Топографические ориентиры аускультативных точек следующие. Первое – в области верхушечного толчка. Здесь находится точка выслушивания митрального клапана и левого атриовентрикулярного отверстия. Предварительно необходимо пальпаторно определить локализацию верхушечного толчка у пациента. Вторая точка – во втором межреберье, непосредственно у правого края грудины. Здесь точка выслушивания клапанов аорты и устья аорты. Третья точка располагается во втором межреберье непосредственно у левого края грудины. Здесь выслушивается клапан легочной артерии. Четвертая точка выслушивания трехстворчатого клапана и правого атриовентрикулярного отверстия располагается у основания мечевидного отростка. Пятая на уровне третьего межреберья у левого края грудины. Дополнительная точка выслушивания аортальных клапанов. Не забудьте проверить, есть ли шумы в области сонных артерий и в левой подмышечной области. При аускультации в области верхушки сердца уложите пациента на левый бок. Это здорово облегчает выслушивание некоторых звуковых феноменов, например, шума при митральном стенозе. При аускультации в точке Боткина-Эрба попросите пациента сесть, слегка наклонившись вперед, и выдохнуть. Это облегчит выслушивание шума при аортальной недостаточности. Выслушайте отдельно первый и второй тоны. Научитесь разделять их друг от друга. Оцените громкость тонов, наличие расщепления и его изменения во время вдоха и выдоха. Внимательно проанализируйте наличие дополнительных тонов и их соотношение с первым и вторым тонами. Затем следует интерпретировать выслушиваемые шумы. О том, что такое шумы сердца, где и как их выслушивать, какие они бывают и на что указывают, вы узнаете из следующего выпуска подкаста из раздела «Аускультация». Вы прослушали первый выпуск подкаста Medical Channel. Он содержит базовые знания по аускультации сердца и поможет вам в дальнейшем освоении этого важного метода диагностики. Ведь имея лишь один стетофонендоскоп, врач может поставить как минимум предварительный диагноз, даже не располагая какой-либо еще медицинской аппаратурой. Прошло уже 200 лет с того момента, как Рене Лайнек подарил клиницистам стетоскоп и открыл возможности метода аускультации. И даже сейчас, в нанотехнологичном 21 веке, он не утратил своей актуальности.